Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і це щоденний аналіз подій з полковником збройних сил України Романом Сітином, Роман Григоровичу. Я рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім здоров'я ми Будемо нашу розмову розпочинати із ситуації із обговорення із бригадою Анна Київська. Так відомо, що Юрій Бутуса, військовий журналіст, він оприлюднив своє розслідування. Говорять, що навіть через це може зібратися ставка верховного головнокомандувача, де обговорюватимуть всю проблематику. І він каже, що він сподівається, що керівництво країни помітить героїзм солдатів-офіцерів і офіцерів цієї бригади, які в таких умовах, попри все, продовжують битися за Покровськ. Офіційного підтвердження ставки, поки що про ставки поки що немає. Тим не менше відомо. Що бригада ця зіткнулася із низкою проблем перед першим боєм, її самовільно залишили 1700 військових. Командира звільнили відразу після бою. А один із керівників формування бригади помер від серцевого нападу. За даними Бутусова, у Франції на створення цієї бригади витрати становили 900 мільйонів євро, і він стверджує, що під час навчання ще за кордоном, ще тоді 50 військовослужбовців пішли, у СЗЧ, і все це говорить через проблеми з управлінням а також говорить про те, що через те, що бригаду не забезпечили. Необхідним озброєнням, коли вона вже так власне прибула, туди направили мобілізованих додатково, так і все склалося на полі бою. те що він вже описав. Роман Григорович, на вашу думку, чому так відбулося? Яка має бути дана оцінка всім цим подіям? чи дійсно це та ситуація, коли має втрутитися ставка і якби ставок переконаного помадачі? Ну сріння цифра бригади: 4-5 тисяч чоловік. 50 чоловік там во Франції. которые могли уйти в ЭЗЧ, поверю. То есть, в принципе, там не, небольшое количество, 1% процент, по большому счету. Но 1700 ушли в СЗЧ, это значит, бригады нет, никто бы ее никуда не отправлял. Потому есть вопросы по корректности цифр, ну, вопросы в смысле логичные, ну, по крайней мере, у меня не возникает, а пока их подтверждений их не получу, я немножко не могу в этом смысле анализировать такого рода действия как таковые. Хотя реально, но ну, однозначно это и было понятно, что в СЗЧ уйдут определенное количество лиц, бутифицированных э, на выполнение боевых задач. Что здесь нового? Это та системная ошибка, которую допустили зеленые власти в позапрошлом году, в прошлом году в том числе, подали этот закон о бусификации, решили себе карманы набить. А реально, конечно, привели к, большой, к большим проблемам в себе же. В основном-то проблемы это у зеленой власти. Как как. Они теряют территорию, они теряют свой рейтинг, они теряют своих прихильников, ну, пока как минимум, я так понимаю, сейчас у них уже их вообще нету после года бусификации. То есть это, это системная ошибка, ее решать надо. Ее можно решить легко, мы уже несколько раз с вами об этом говорили, тцк надо ставить в строй прямой рекрутинг, но для этого надо определенная база мотивации, так называемой финансовой мотивации, это как минимум, а реально, конечно, еще, еще глубже в базис надо нырять, то есть восстанавливать конституцию Украины, восстанавливать конституционные права граждан, и в том числе имущественные, которые распространяются на землю, на полезные ископаемые, как в Норвегии, как в, в той же Монголии даже, получая, каждый человек должен получать свою долю использования полезных ископаемых земли. То есть это целый процесс, который угроб, угробила зеленая власть, а в конце концов это привело к тому, что и эту власть никто защищать не хочет. А вот как бы они там не выкручивались, как бы не вертелись, как уж на сковородке, не хотят люди защищать зеленую власть. Вот они добились этим, этой, этим законом гусификации, в конце концов, которые приводят вот к таким э, системным ошибкам уже в управлении армией и в формировании определенного воинского, определенных профессиональных воинских коллективов. Хотели вроде как создать э, новую бригаду, а это не так надо делать. В наших условиях это не так делать. Новая бригада – это очень большие финансовые издержки. Это в районе миллиарда долларов надо запустить, чтобы с нуля бригаду создать. И это время надо, и, кстати, не один месяц. Для создания серьезной бригады полтора-два года надо. финансирование около миллиарда-полутора миллиардов долларов. Вот тогда это будет бригада. А так это слепили из навоза и палка, называется тому систему управления, а потом туда бусифицировано. Кто бы их не готовил, какая бы Франция, какой бы какой бы флот межконтинентальный его не готовил, в конце концов на выходе это будет те же самые бусифицированные, но только на леопардах там или на цезарях. А, Смысл-то один и тот же. Люди не мотивированные, проф непригодные. Вот и все. А, а дальше в маем ты что Причем это не только 155-я бригада. Это ж все бригады, которые новые создаются, на, они же с такой же самой проблемой стал. Оптимальный вариант на данный момент, это то, что мы предлагали, уже третий год предлагаем. Отпочкование. Хотите количество бригад увеличить? Ну так ставьте задачу в те бригады, которые, в которые идут люди. Ну, допустим, 92-ю нам же не надо говорить, да? Ахиллес наш родной, любимый. Мы его видим даже сейчас, его эмблему как раз 92-я бригада, туда народ пошел. Поднимайте бригаду до уровня дивизии, создавайте из тех батальонов, которые входят в бригаду, полки или бригады на этих базах. Это, это уже есть финансирование, есть определенная база людская, в том числе командиры батальонов, которые хорошо себя проявили, становятся командирами бригад, развивая свои роты до уровня батальонов. То есть это целый процесс отпочкования, у нас получается с одной 92-й бригады, допустим, создается дивизия там какая-то, какая такая-то, такая-то, становится комдивом, и вся система управления сохраняется, увеличивается количество личного состава, расширяется ширина фронта, которая эта бригада, вернее, это уже дивизия может контролировать. Сейчас есть вопрос о создании, допустим, вместо дивизии и армии, создании корпусов. Да ради бога, пусть корпус это будет. То есть, но ну, таким, вот таким образом, а не так, как придумало политическое руководство, почему, какими э, критериями оно пользовалось, вообще непонятно. Но ну, люди далекие от военной тем тематики, то есть дупля не отбивают э, в военной теме. Я же говорю, что проходимся. Проходили где-то мимо банков, их там позатягивали. Хочешь, хочешь быть начальником службы безопасности, ты кто? Да я в подъезде рядом живу, ну давай будешь с великим. Мы же так Баканова видели, как поставили. Или у Мерова то, то же самое. Несина, это несколько джигитов пронеслось мимо, кто-то тюбетейку потерял, поймали, будешь министром обороны? Буду. Нам да, становись. а фамилия, фамилия как умером? Ну, фамилия вот этот не подходит. Ну, ладно, сразу не пойму. Но вот так, вот так у нас назначение на должности происходит. Понятно, это ирония, чуть сарказмом, но тем не менее, так нельзя делать ни в коем случае. Люди, которые не, не имеют базового военного образования, не должны близко подходить к формированию воинских коллективов системы управления а произошло, вот, ну, это, так сказать, показатель того, о чем мы с вами третий год говорим. Нельзя так делать. Э, некуда вам людей деть, ну, дайте просто на э, доукомплектование в те бригады, в которых сейчас есть очень большой некомплект. Очень большой некомплект. 30-40% сейчас комплект по некоторым бригадам. Это еще такие хорошие цифры говорю. Да? Это если подходить, если уже некуда было девать и там куда-то отправлять. А даже если подготовили на западных полигонах, но ну опять же в качестве подразделений вводите на долг комплектования в те бригады, которые на данный момент выполняют боевые задачи, которые которых боевые командиры, которые воюют там какое-то количество времени. Это оптимальный вариант. А потому не первый раз, то есть это не первый и не последний раз, когда мы будем слышать о таких проблемах, и пока системно эта проблема не будет решена, так как мы сказали, мы будем постоянно это слышать. Неплохая вроде как идея была взять 155-ю бригаду, отправить в сторону Покровска, поддержать 38-ю бригаду морской пехоты, которая там истекает кровью на Покровском направлении. Ну, так идея, она с чем закончилась? Если уже на то пошло, захотели поддержать 38-ю, так введите, в конце концов, 155-ю, ее частями в состав 38-й бригады морской пехоты, и там дальше уже Камбрих поймет туда правильно, как это все использовать. То есть неправильное решение. Политическое, неправильное политическое решение изначально стартового, то есть та системная ошибка, О которых ми вже мільярди разів з вами говорили, а в частності розбирати, ну, то здійснені треба змінити сам підход формирування професіонального. Роман Григорович, так для того, щоб змінити цей підхід, так от про те, як ви розповідати, як це має бути, так зокрема про це говорить також і Журів, ну і інші військові командири. Але якщо воно ну, тобто рішення лежить на поверхності, а його не, не реалізують у життя, тобто чому, чому так відбувається, як ви вважаєте? Тут потрібно, що політична воля. Ну, Ну, однозначно, это вопрос к политикам. Армия не может... Дело в том, что любого такого рода организационные мероприятия, они связаны с финансированием. А финансирование лежит напрямую, то есть принимают решения политики, Верховная Рада принимает решения. То есть без политической воли, так сказать, ну, для выполнения этих задач, ничего же не произойдет в армию. Армия в этом смысле заложник у политиков, если политики не перевели страну на военное положение. А реально у нас страна не находится на военном положении, в прямом смысле этого слова. То есть на военные рельсы у нас ничего не поставлено практически. Ввели только механизм этого призыва, а и все. А реально состояние войны, имеется в виду, в стране не введено при состоянии войны руководить должны военные. Политики не нужны в этом смысле как для принятия решений. Политики важны, это взяли автомат и выполнять боевую задачу на линии его Как часть политиков, кстати, старых, это сделала. У нас часть политиков воюет. Так вот, этого действия не произведено, потому на данный момент армия является заложником политиков, которые не хотят вводить в стране состояние войны. При состоянии войны, при введении этого состояния, там нечетко расписано у нас ни в конституции, ни в законах, но логика процесса сама по себе. При этом состоянии руководить должен вообще-то либо, либо полностью Кабмин, то есть премьер-министр со всем Кабмином. Вот это может быть вообще ставкой. И ставкой, и РНБО, и всеми этими силовыми силовыми политическими структурами, которых сейчас наплодили чертову гору, а по большому счету они просто не нужны. Вот если, вот представьте себе, Кабмин, допустим, руководит там премьер-министр, на скидку просто говорю, генерал Залужный, министр обороны, там генерал Наев, ну и так дальше по министерствам, в зависимости от определенных базисных профильных знаний, все министры. Вот это называется так называемое правительство народного доверия. тогда, вот это, кстати, доверие, это очень важно, тогда и народ в армию потянется, армия станет профессиональной, и вся экономика страны переключится на как раз военные рельсы, и не будут приниматься политически нужные кому-то решения для поднятия рейтинга, не более того, а будут приниматься решения военными для военных, для выполнения боевой задачи. Демократию можно потом после победы построить, а потому военным как раз вся эта мишура Абсолютно не нужна, они занимаются суверенитетом и территориальной целостностью. То есть вот такой подход должен быть. Объявление в стране состояние войны, приглашение в кабинет министров людей с доверием, естественно, с базовым военным образованием, с доверием. Ну, проведите КМИС, он провел, провел опросы, и у нас уже можно рисовать как минимум половину Кабмина, у которого... К которому у народа, у народа Украины есть доверие. И это не будет зеленая власть, это вообще будет просто народная власть без каких-то политической мишуры. Политику надо убирать, забыть за все эти политические трения, политические выборы, перевыборы. Это не во время войны делается. Конституция специально обрубает все эти процессы, связанные с политическими какими-то внутренними терками. Потому, и, кстати, это можно сделать, самое интересное, в течение 24 часов за сутки, если будет принято правильное политическое решение и выполнена такого рода задача. Я не буду там аналогии приводить, но все же прекрасно помним Вторую мировую войну, чем Берлин и Черчилль. Ну, все, все же просто. Выполнили эту задачу очень быстро, правда, сходили к королю, поменяли премьеров и Великобритания выиграла войну вместе со всеми странами коалиции. Ну вот примерно так это делается. И у нас это тоже самое должно Тем более у нас не президентско-парламентская, у нас парламентская президентская республика, то есть вообще-то Кабмин должен руководить этим процессом. А у нас Кабмин в одном месте, в таком сильно тяжелом и сильно черном. Не будем его уточнять. Володимир Зеленський говорить про те, що у січні е, зроблять все, щоб стабілізувати, стабілізувати ситуацію на фронті. Він каже, що є чіткі графіки. Військові вже отримали завдання щодо цієї стабілізації. Тепер все залежить від партнерів, а саме від поставок вчасного постачання озброєння. Роман Григорович, а чи дійсно можна стабілізувати ситуацію на фронті? От у січні, якщо ми і, і чому саме ця дата можна таки Це прив'язано до інавгурації Трампа. Ну, скорее всего, имеется в виду привязаться к трамповской инаугурации. И, и э, стабилизация фронта в январе месяц, она очень важна еще и для дальнейших действий наших. Планирование следов операции 2025 года, а их как минимум две-три будет точно. Одна воздушная, серьезная по Крыму, и одна-две наземных операции. Их можно планировать, только понимая, в каком виде сейчас на данный момент находятся фронты. Для нас важно именно январь месяц. Возможно, конечно, стабилизация фронта сейчас для россиян. Фронт на данный момент, вот та конфигурация фронта, которая сейчас есть, она самая неудобная для россиян. Они сами залезли в эту проблему. Они залезли в проблему по курскому направлению. Не третий год, три года войны направление на Москву крайне пуганных идиотов до сих пор не у россиян не отрыто, то есть там нет своих линий суровики. Но то, что они копать начали в Азовских, при Азовских степях, а им надо было копать на Кучне, Брянщине и Белгородщине. Деньги были выделены, все сперли. Ну, россияне, святое. И, естественно, направление пустое, то есть открытое, туда можно двигаться. И у россиян сейчас проблема по курскому направлению, у россиян большая проблема по восточному фронту, как бы кто что ни говорил, потому что они вклинение вроде как и провели, проскочили практически до Павлограда, это оперативное вклинение, так называемое. А эти Южные и северные фланги не укрепили. Им надо разворачивать эти фланги, а у них сил не хватает. И они зависли в этом положении, вот во вклинении и в, возможностях, в наших возможностях российское вклинение в сторону Покровска размотать в течение по полутора-двух месяцев. Если реально подойдет в ближайшее время достаточное количество сил средств, особенно дальних средств, то есть кассетных боеприпасов,

Хаймерс М-30 М и М М-31 ракеты. То есть э, дальними средствами поражения все это в Клинине российское можно в ноль срезать. Как это было в, в 23-м году, в Времевский выступ мы срезали. Это же такое же самое, что было во Времевке э, в Клинине. Такое же сейчас на Покровске, может быть, чуть больше. Но с такими же самыми россиян проблемами. И если реально подойдет достаточное количество железа, этого выступа не будет. Или россияне там потеряют ну э, сотню-полторы сотни тысяч военнослужащих именно на этом участке. Почему мы Кураховская, почему не удерживаем сейчас Кураховский гарнизон, удерживается за Курахова, мы удерживаем теплоэлектростанцию и трубный завод. Это запад Курахова. Это как раз для того, чтобы была возможность такая стабилизировать фронт, а то и отминусовать там. Но для этого мало одного железа. Для этого надо еще поставить той не 155-е бригады, не обстрелы для этого надо поставить в строй внутренних силовиков. От ТЦКшников до Нацгвардии, причем в полном объеме, включая всех МВД, МВД системы МВД. То есть силовиков надо ставить. И не Нацгвардии не охранять нитку аммиакопровода, а стать в строй уже в полном составе в вооруженные силы Украины. Это надо заводить в ВСУ, в Нацгвардию вместе с инфильтрованной нацполитикой. Хотя у полицейских своих задач хватает. То есть эти все процессы, если их запустить правильно, мы фронт однозначно можем стабилизировать, больше скажу, размотать российское э, это покровское пленение. Возможность это есть. Но посмотрим, то есть раз это анонсировано, ну, специалисты по там вот эта проблема большая. Посмотрим, как это анонсирование в течение месяца будет выполнено. Президент також говорить про те, що гаряча стадія війни дійсно може закінчитися достатньо швидко, якщо Трамп буде сильним у своїй позиції. При цьому він каже, що Україна підтримує ініціативу розміщення європейських сил, однак це не має означати відмову Києва в перспективі членства в НАТО. А також каже, що будь-які гарантії безпеки без США це слабкі гарантії для України. Манервочу, тим не менше, я знаю, що ви говорите про те, що це неможливо розвести та дві армії, що неможливо запинка вогню. Але якщо про це говорити... президент, ну то тогда а выходят такие варианты. Та они об этом говорят с 2019 года, посмотреть в шашлыки Шашлыки в Мае, Стамбульские э, договорники, Крым, донбасс на 15 лет, ну так они все время об этом. Что нового он сказал? -то? Ничего Они постоянно сдается в течение тех уже шестой год войны эта зеленая власть сдается. Но ну, они просто не знают, как это сделать. И сейчас для них еще очень сложный процесс. Почему у них еще большой вопрос легитимности? Их даже сдаться уже не могут. Потому что не подтверждена легитимность с мая прошлого года Конституционным судом. Поэтому ну, такой такой интересный получается. В пользу самой интересной народу Украины. Вот представьте, воевать мы можем, восстанавливать территориальную целостность можем без проблем, потому что для этого э, такая основная власть нам не надо, никого спрашивать не надо, а сдаться не можем. А почему? Потому что у власти неподтвержденная легитимность. Отличная ситуация для украинского народа, для украинской армии. Пусть она так и остается, она нам в этом смысле не мешает освобождать свою территорию. А с точки зрения технической ну невозможно развести полтора миллиона вооруженных сил, э, которые ступились на полторы тысячи километров. В фронт. Это технически невозможно. Возможно технически за определенное время остановить, допустим, горячую фазу войны одним действием у Трампа. Вот это реально каким действием? Дать нам 500 пересвет с дальностью 500 километров до Москвы? Жахнуть эти 500-500 ракет, накрыть Кремль, накрыть рублюку? Поверьте, именно такая горячая фаза войны имеется в виду снабжение, руководство российскими войсками, накопление ресурсов, но тут же закончится и пойдет на спад. Россияне будут, начнут пятиться, потихоньку подползать за Урал. Ну, сначала за Волгу, а так реально, конечно, за Урал. Ну, 500 ракет, 500 пересы, сейчас они заходят в американскую армию, вот нам перенаправки, у нас есть 50 пусковых установок, вот 500 ПСМ, вот несколько, несколько десятков залпов, все, Москвы нету, не Москвы, а Кремля и э, Рублевки. Два центра принятия решений. Не будет центров принятия решений, некому будет решение принимать. Поверьте, горячая фаза войны, вот так она может закончиться. Пойдет на это Трамп, не знает. Никто этого не знает, он сам этого не знает. Он же что у него мысли на день с утра начинают. С какой ноги встанет, с или с правой, туда мысли и поехали. Ну, маски еще можно там попрыгать немножко, потанцевать рядом, какой-то круговерт нарисовать. И все. Потому непредсказуемость, с одной стороны, Трампа и всего окружения его, с другой стороны, его прагматичность такая финансово-производственника – да, дает такую возможность, ну, надеяться на то, что когда-то он с той ноги встанет, которая нам а, будет в этом смысле интересна, и мы что-то получим, чтобы остановить вот в так, в таком способе, таким способом или начать приостанавливать горячую фазу, но она в основном за счет российских действий, именно российских войск, они будут в 2025 году пытаться где-то еще двигаться. А реально, конечно, 25-й год, 25-й, 26-й, 27-й год нам воевать, выдавливать российскую армию с нашей территории. И здесь неважно уже реально, там, допустим, участие американцев, имеет в виду неважно концептуально. То есть будут они много нам помогать, будут нам мало помогать, не будут они нам помогать, неважно. Сами боевые действия однозначно будут проводиться, продолжаться. А о чем говорят э, э, эта власть, которая сейчас как-то непонятно, что самое интересное опять, та же самая картина, как и в прошлом году. Анализировать нечего, не связанные, то есть э, бессвязные мысли, э, бездейственные заявления какие-то. Вот военные, когда анализируют, для них очень важно от ответ на вопрос, куда бежать, за что хватать. Вот если вот этот э, посыл есть, тогда можно что-то проанализировать. А это просто так: набор без зв'язних мис, і безв'язких фраз, безсмислова то нагрузка. Ну, його очень, очень сложно в воєнну рельсу положити, или нар на, розложити для аналізу на, на каком то военному. Роман ручу, а що ви відповіли тим людям, які хочуть завершення війни і кажуть, ви що хочете воювати тоді до останнього українця? Ну тобто. комментарии же мы так читаем, так до разных интервью. И вот я такие думаю. Ну, дело в том, что часть этих, так сказать, комментариев генерируется российскими ЦИПСО. Это мы же уже не, неоднократно это отслеживали. Все эти комментарии, большая часть идет как раз из России. Для чего? Для того, чтобы снизить потенциал украинского народа. Он довольно-таки емкий. Из реалий, ну, нам надо профессиональная армия, где-то около 300-350 тысяч, профессиональная, я имею в виду. та, которая выполняет боевые задачи. Не просто миллион человек, которые где-то носят и получают зарплату, а именно профессионалов. Это примерно 1% от населения. Нам надо их поставить в строй. Все остальное население Украины, оно не должно участвовать непосредственно в боевых задачах. Оно и не может этого делать, потому что не может по своей генетике, всего лишь 1%. Ну, это тоже миллиарды раз мы с вами говорили. И в этом смысле, в таком смысле до последнего Украины не будет такой задачи, никто такую задачу не поставит. И она невыполнима, эта задача, даже если кто-то ее и собирается, где-то в голове она есть. Воевать должны профессионалы, как летать должны летчики, водить корабли должны моряки, вернее, ходить в... должны моряки. Водить машины должны водители, которые разбираются в этом деле. Писать на музыку должны специалисты, а не кто попал, ну и так далее, и тому подобное. Здесь та же самая картина. Все остальные должны выполнять те задачи, которые могут выполнять максимально, с максимальным КПД, как раз для того, чтобы один процент населения воевать мог. Воевать нам, еще раз повторюсь, года три. Наоборот, мы можем если заменить власть, так как я сказал, то есть на власть имеется в виду исполнительную. У нас же три ветки власти. Есть законодательная, это политики, вот, которые пособирали с улицы, называется, помоек. Есть исполнительная власть, это Кабмин, вся система управления так называемая. И есть судебная власть, это третья независимая ветка власти. Вот три, три власти так заменить, надо всего лишь исполнительную власть профессионалами. И тогда будет доверие, тогда будет разворот экономики на военной рельсе. И, кстати, как раз такой разворот экономику-то и подтолкнет. Единственное, что еще надо обязательно, надо разломать этот зеленый концлагерь, который построила эта власть, которая уже шестой год пересидевшая в Украине, и понять, что для украинцев важна земля и воля. А если вы забрали землю и хотите ограничить волю, вы получите внутренний процесс, который снесет эту зеленую плесень, в ноль размотает. Они что-то еще не чувствуют этого. Ну, зеленые, потому что молодые. Зеленые не, не, не проходили всего этого, всех этих процессов, даже на Майдане, скорее всего. В это время учились по, по роялю причинным местом стучать. Потому в этом смысле есть действенные механизмы, которые выполнят эту задачу, то есть перезапуска властной исполнительной, то есть властной системы исполнительной власти и выполнят задачу восстановления нашей территории суверенитета. То есть здесь совсем далеко от всяких этих сбросов российских цепцов до последнего украинца и так далее. Романе Гровочу, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді і дякую за те, що ви щоденно приділяєте свій час нашим глядачам і ділитесь своїми знаннями і порадами. Друзі, я також додам від себе, що це а так світшот від батальйону Ехелесу. У них є благодійний магазин. Якщо ви придбаєте там продукцію, то всі ці кошти йдуть на потреби підрозділу, і таким чином ви можете допомогти нашим силам оборони і нашим військовим. Тому долучайтеся до цієї ініціативи за цими ми також. Дякую вам, друзі, і дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу. Поширюйте це відео. Це також важливо для нашої роботи. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Мане Григоровичу, буду вас чекати. Дякую вам.